above, so satisfied with all the performances, with the shared program and the quick program. And just wanted to say that it's really incredible feeling that I'm here now. That was really so tough season for me, and that was so hard to qualify here. But we made it, and I'm really proud of our team, of everybody, because really a lot of people worked with me. And I'm proud of all of us, I'm proud of myself, but I'll be happy for a few days. And then I'll calm down and just will be ready to work more. I'm so sorry. So you're asking about preparation for World Championships? Yes. We did just twice more work than usual, and I did really a lot for myself. So that was really first time for me that I'm doing a free program every day, and sometimes few free programs in a day. For me that was like 200% work than I usually do, and I was totally ready for this event because I had really enough time to prepare. So about 3 weeks, 3.5, and we worked hard through the whole team, and finally, we got a medal. Сегодня я очень счастлива, и, наверное, этим все сказано. 今日はとても幸せです。以上です。I'm very happy. That's it. 質問ございますか。では手前の男性お願いします。Вопрос Евгении. Скажите, сегодня после катания вы сказали, что боль вас разозлила и в какой-то степени даже помогла. Всегда ли было так? Или же это какая-то, скажем так, новая фишка, которая требовала от вас выработки, работы над собой, переосмысления? Да, забавная такая фишка травмироваться в день короткой программы, но зато потом, чтобы это помогло произволить. Нет, конечно, это никакая не фишка. Просто, когда ехала на старт, после сегодняшней утренней тренировки, было тоже сложно. Я намного раньше закончила тренировку, чем я ожидала. Потому что, просто-напросто действительно было тяжело кататься, было очень больно. Когда я ехала в автобусе сюда, я просто поняла, если я не включу характер и некую даже злость, но это не значит, что злость на кого-то, нет, абсолютно нет. И не на себя, вот просто именно вот свой внутренний характер, если я не включу, то результата никакого не будет. И именно вот эта боль пробудила во мне злость, огонь, и это такой дал мне энергии, чтобы вытерпеть, физически вытерпеть, потому что, правда, сложно было. Даже морально было не так сложно, то есть морально я как-то забыла немножко о том, где я нахожусь и что я вообще делаю, наверное, это хорошо и так нужно. Но физически сегодня было сложно, да. Да, я являюсь лицом и амбассадором компании косметической Шисейда и амбассадором спортивной одежды Пума. Для меня это очень большая честь представлять такие мировые компании. Честно говоря, я не знаю, просто я делаю свою работу, пытаюсь кататься хорошо и показывать высокие результаты, и компании сами предлагают сотрудничать. И я не знаю. I'm an ambassador of the biggest sport clothes company. It's Nike International. And in my opinion, why people are so interested in figure skating, just because I said it a lot of time in an interview already, but for me, and I think for everybody, figure skating is half sport, half an art. And in a whole time, in a year continuous, so
people was interested in art, but people either like to watch in a fight and figure skating is all together, like an art and a fight. And I think it's really so interesting. It's kind of a show for the crowd. And from my side, I can say behalf of myself, so I'm really happy that figure skating is so popular. And what can I say else? So I will try to support our sport as much as possible and to make it somehow even more popular than now, but I can't believe that it can be, so. Hello, this is for Lena. So Olympic champion Lena and world champion at the age of 16. How much have you thought about what comes next and what you'd like to achieve in the future? 先ほど選手に質問です、オリンピックチャンピオン、そして世界チャンピオンに、若干16歳でなったわけですが、今後将来何を目標にしていこうと思いますか？Я такой человек, который не люблю загадывать на будущее, потому что мы не знаем, что будет завтра, через минуту. Поэтому я предпочитаю жить сегодняшним днем. Но совершенно точно знаю, что я буду бороться. それが今シーズンに入って非常に苦労している中で2人の実力を疑問視する声が出てきたと思います。でザギトワの時代は終わりだ、もうメドベージェワは終わったっていうような声が聞こえてきた時にどうやってそういうノイズを遮断したんですか、どう対処しましたか。Ну, я такой человек, который быстро забывает как победы, так и поражения, поэтому я смотрела только вперед, и у меня была цель, к которой я шла целый сезон. I'll keep it short. So, just I think world championships medals is already proof that we are not done. Вопрос о Лене Евгении, да Елизабет. У вас просто много работы сейчас спрашивают, а сезон как бы завершен. Как вы будете отдыхать? То есть не знаю, в какую страну в отпуск поедете? Вообще собираетесь ли отдыхать? Потому что это вот, ну, не профессиональное катание. Как вы будете после этого сезона восстанавливаться? Ну, сейчас у меня будет ряд шоу в Японии, потом будем спокойно тренироваться, отдыхать я хочу приехать в Японию, прилететь, называется Окинава, есть Окинава? Да, Окинава, вот, хочу там отдохнуть с семьей. Спешу огорчить вас, что речь сейчас пойдет опять о работе, потому что запланированного отпуска у меня в этом межсезоне нету. У меня очень много работы, очень много шоу. Я уже заявлена официально на очень многие туры, так и Stars on Ice японский, канадский Stars on Ice, шоу в Корее. И Fantasy on Ice, и, в общем, да, работы у меня много. Насчет отдыха совсем не уверена. Я думаю, что все-таки нужно будет дать своему телу немножко восстановиться. И думаю, что это время будет где-то между турами, между шоу. Но и шоу — это все-таки тоже не соревнование, поэтому морально я тоже восстанавливаться буду.